Всем привет! Мы будем снимать Алтай. Сейчас мы едем на Марс. Такая местность на Алтае. Там все поле красное. Встретимся на Марсе. Всем привет! И мы подъезжаем к Красному Марсу. А сейчас я буду просто снимать. Вот. Уже красный оттенок видно чуть-чуть. Ну там будет. Но он еще краснее. Вон там был. Вот. Мы встретимся с вами на Красном Марсе. Прямо в Красном Марсе. И мы уже подъезжаем к Марсу. Покажу вам. Вот. Уже красно. Ну, красно-оранжевое. Какие красивые горы. Красиво. Приезжайте на Алтай. Здесь очень красиво. Видели? Вон красная Ой. Красная гора. Он даже в палатках приезжает ночевать. Вау. Красота. Вот мы приехали на Марс. Вот какой он красный. Вот красный. Красиво. Встретимся на следующем видеоролике. Ставьте лайк и не забывайте подписываться на канал.